На видео лучше видно, чем мы сильно. Правильно, там приятно. Не видно. Да. Выше. Море, пожалуйста. Смотри, стой. В эту камеру лучше. А так не видно почти ничего. Капец, дым валит. Мне кажется, это антипедикамеры будет больше. Да. Намного. Нет, там будет как Мама, я иди сюда. Иди сюда. Ты? Смотри, какой большой костер. Где мама? Было много. Походу пошло дело. Смотри, сейчас ветер попейка раздует. палит. Отдыхайте, мужики. Конечно, велосипед спальный. Кандидат у нас тогда. Гарри, что мы делаем? Опять поймал. О, спасибо, что ты набил. Смотрите, оба. Девушка, разрешите тебя пройти? Офигеть. Куда вы пихаете? Я ж не могу никак спекать. А эти там. Вот она тепло. О, классно. Я смотрю. Что с ним не будет теперь? Она рассудит. Будет в шоке от таких видеофраз. Сегодня не будет, а я ее USB потеряла. А когда будет? Было когда не знаю. Никогда. Они не боятся. Все могут. Да, все тоже. Может лучше там. Да, маленькая моя. Блин, тут еще хуже. Один как там жарко. Воду. В воде так отражается. Такие
Вы директор Киева. А потом как работает? А врача Папа расписку искать. сзади ты поступаешь. Я вот стою и думаю. Знаешь что? А я стою и думаю, потому что не лезу специально. Не лезу, думаю, Держите, очень плохо. держи меня, держи меня. Меня баловали. Да. Начинается ночь. После мира начинается ночь. Она уже... Ой, такое тепло. Такое тепло. На маню. Да. Ниже пояса. Ниже пояса. Валя. Валя. Товарищи милиционеры, хотя бы Мы пойдем. куда вы? Куда вы пойдете? Не пускай. Ну, нормально. Охренеть. Первая моя. Учительница первая моя. Покажи. Россияне. Дорогие россияне. Заползать. Готова? Я попрыгаем, да? Вы только этого и ждете, Да, вот как феноменал это не надо, тогда я не поженю. Не так Ой, Трава земля загорелась. Трава загорелась, пожарников надо. Не пихай меня в жопу. О, здорово, трава загорелась. Пожарников надо. Да, мы тут уже. Сейчас пойдем по пионерскому. Уже тушить надо. Вы тоже будете прыгать? На. Я? Я через это не перепрыгну. Когда сила Найла мне поможет. Надо созвать Найла, он против гравитации. Он вообще ее не знает. Сила Найла мне поможет. Лол. Лол, это опять вообще видео. Да. Надо отправить, ну, отправить написать. Тут нужна сила Найла. Перепрыгивать. Скажи это в камеру. Что сказать? Тут нужна сила Найла. Нужна сила Найла, чтобы перекрыть этот огромный костер. Ну, я сниму как-нибудь. Как-нибудь. Моя трава собирается в свою траву.
Пошли уже в сторону. Что вы? Не знаю. Уточки греются. Где уточки? Не знаю. Где-то уточки. Что? Высокий такой. Кто? Огонь. Догадайся, кто? Нет. А есть стоит? Стань. Я сейчас нас посмотри сюда. Она сидит ВКонтакте, как обычно. Ребята, погодите. Они не были открыты. Вот у меня еще купала хорошо плавать. А когда говорят, нужно купалу успевать плавать. Я не И это у вас купало называется? Да? У вас купало называется? Это да. Я покажу. Скажи, что тут очень жарко. Кому? Коля, говори. Говори. Жарко. Короче, тут очень жарко вообще-то. Завтра утром давай приходи, будешь. Сама траву. Инстаграм. Ну, сфоткай там. Фоткай, ну. Да, это сработает. Вау, такой огонь. Блин, на моей голимой камере не видно. На моей голимой камере не видно нифига. Эффекты. Какой лучший эффект? Нет. Нет. Нормально вообще эффект. Здорово.